Всем привет! С вами Алказавеликий. Сегодня я покажу, как сделать кекс в домашних условиях. Всего за 3 минуты. Быстро и, главное, вкусно. Без всяких консервантов и вкусовых добавок. Прям в домашних условиях. И для начала нам понадобится 4 столовых ложек муки. Давайте возьмем. 1, 2, 3, 4. 4 столовых ложек есть. Теперь возьмем 4 столовых ложек сахара. Где у нас сахар? Раз. Два. 3. 4. И нам понадобится сейчас одно яйцо. Сейчас нам понадобится еще 3 столовых ложек молока. Прошу прощения, дорогие гости. Извините, пожалуйста, телефон звонил. Итак, вернемся к нашим кексикам. Так, на чем мы остановились? Ах, да. 3 столовых ложек молока. Берем ложку. Раз. 2. 3. Молоко у нас есть. И последний ингредиент. Масло сливочное. 25 грамм. Вот. И самый главный ингредиент нашего кекса. Это какао. Нам понадобится 2 столовых ложек какао. Еще чуть-чуть. Вот так вот. Ну, мы чуть-чуть побольше посыпем, чтобы у нас было сладко. Ну так, все. 2 столовых ложки какао есть. Теперь нам все это придется перемешать. Берем и мешаем. Мешаем. В общем, я вернусь к вам, когда закончу мешать. Вот так вот я закончил мешать. И теперь мы все это выльем куда? В стакан. 1 секунду. Прошу прощения, мои дорогие зрители. Так что давайте все это перельем в большой стакан. Ну, какой же третий стаканчик, в обычный стаканчик. Берем нашу ложечку. Окончательно вот так подмешаем, перемешаем. И переливаем. Ну вот,
сейчас покажу, как это выглядит со стороны. Ну, примерно вот так. Что, давайте поставим микроволновку на 3 минуты. Ну, я к вам вернусь, когда наши 3 минуты пройдут. Так вот, мы вернулись, и смотрите, что у меня получилось. Я вынул этот кекс и поместил его просто в другую чашечку. Смотрите, какой большой, какой высокий. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если мы наберем много лайков, то я выпущу следующее видео, как приготовить чипсы или картошку фри в домашних условиях. А сейчас пока-пока. Удачи и приятного аппетита всем моим зрителям.